Приветствую вас на канале про кино. Здесь мы говорим только про те проекты, которые достойны вашего внимания. Сегодня, в эпоху голливудского доминирования, вряд ли найдется тот, кто не знаком с французским кино. И наиболее известное направление французского кинематографа уже многие годы является комедия. Сегодня я приготовил вам подборку прекрасных французских комедий, которые, несомненно, поднимут вам настроение. Ведь любая комедия призвана прежде всего нести положительные эмоции. От вас взамен мы ждем всего лишь вашу подписку на наш канал. Это позволит вам и дальше получать информацию об интересных проектах. Ну а мы поехали! Хосе Фернандес – принципиальный коп. Ему поручена миссия экстрадировать в Кабул обычного человека. По мнению тех, кто дал такое задание, любой араб – потенциальный террорист. И не важно, что Аким никогда не был в каком-то там Кабуле, хотя о существовании такого города он, конечно же, знал. Но это уже не важно для Хосе. Задание получено, и оно должно быть выполнено. Однако, вынужденная посадка на Мальте смешала все карты. Теперь им обоим приходится пуститься в бега, ведь в глазах местных властей Хосе оказался таким же арабом, как и Аким, которого он сопровождал. С вещами на вылет – уморительная комедия Филиппа де Шеврона. Его фильм «Безумная свадьба» стал хитом проката и при бюджете 13 миллионов евро собрал в мировом прокате 200 миллионов долларов. В роли несгибаемого полицейского популярный комик и актер Ари Абитан. Акима сыграл не менее известный и харизматичный Меди Садун. Этот дуэт уже работал с режиссером в комедии «Что мы сделали доброму Господу». Фильм вышел на экраны в 2016 году и имеет сегодня рейтинг 6,0. Изабель мечтает выйти замуж за Пьера, но на женской половине ее семьи лежит проклятие. Из-за этого их первые браки обречены на развод. Главной героине приходит в голову хитрый и простой план. Чтобы семейный союз с Пьером был счастливым, нужно сначала выйти замуж за незнакомца и быстро с ним развестись, ведь второй брак не подвержен проклятию. Для этого она находит первого попавшегося ей простака Жан-Ива. После брака по расчету перед Изабель станет новая задача – сделать все, чтобы молодой супруг разочаровался в ней и дал быстрый развод. «Замуж на 2 дня» – комедийный приключенческий фильм режиссера Паскаля Шамея. В свое время он поработал режиссером второго состава в фильмах Люка Бессона «Леон Киллер», «Пятый элемент» и «Жанна д'Арк». В фильме играет прекрасный дуэт. Дайана Крюгер, обладательница золотой пальмовой ветви Каннского кинофестиваля за лучшую женскую роль, и один из самых востребованных комедийных актеров современного французского кино Дани Бун, чье имя сегодня еще не раз всплывет в других проектах. Фильм вышел на экраны в 2012 году и сегодня имеет рейтинг 6,5. Начальник почтового отделения в Салон-де-Прованс мечтает получить назначение на Лазурный берег. Но чрезмерное старание Филиппа приводит к тому, что за служебный подлог его отправляют на север Франции. В представлении южан север – мрачный ледяной край, населенный грубыми аборигенами, говорящими на непонятном языке шти. Прибытие на новое рабочее место становится настоящим шоком. Теперь главному герою нужно адаптироваться к тем условиям, в которые он попал. «Бобро пожаловать» – комедия режиссера Дани Буна, о котором мы уже говорили. И он же и является автором сценария. В фильме прекрасный актерский ансамбль. Это и Кадмират, хорошо известный любителям французских комедий, очаровательная Лин Рено, чья актерская карьера началась, трудно поверить, в далеком 1946 году. И Мишель Галабрю, которого мы прекрасно помним по ролям жандармов в серии фильмов с легендарным Луи де Фюнесом в главной роли. Премьера фильма состоялась в 2008 году и по сей день имеет высокий зрительский рейтинг. 11-летний Александр привык к роскоши. У мальчика есть слуги и много игрушек. Любой его каприз незамедлительно выполняется. Что такому можно подарить на день его рождения? Он мог бы купить что угодно, но избалованный подросток выбирает задремавшего среди игрушек ночного охранника торгового центра. Боясь увольнения, Сами вынужден согласиться провести несколько дней в богатом доме, но в качестве игрушки. Очень быстро наш главный герой осваивает новую роль. Постепенно между ним и мальчиком налаживаются дружеские отношения. Новая игрушка – французский фильм режиссера Джеймса Хута. Это ремейк культовой комедии Фрэнсиса Вебера «Игрушка» 1976 года, где главную роль сыграл легендарный Пьер Ришар. В новой версии эту роль исполнил Жамель Деббус. Все мы прекрасно помним Зодчего в его исполнении в фильме «Астерикс и Обеликс. Миссия Клеопатра». Также в фильме снялся и Даниэль Атей, получивший за свои роли в фильмах Жан де Флорет и Манон с Источника премии Сезар. Фильм вышел в свет в 2022 году и был хорошо принят зрителям. Табулистан – страна в Центральной Азии, о которой никто не знает. Она находится где-то между Афганистаном, Кыргызстаном и Таджикистаном. Жители этой крошечной страны уверены, что создание известного блюда табуле принадлежит именно им.
но коварные ливийцы присвоили их национальный рецепт себе. Тогда два сводных брата, живущие в Табулистане, призваны президентом напомнить всему миру о существовании своей маленькой, но гордой страны. Для реализации дерзкого плана они отправляются в Париж. Их цель – Эйфелева башня. «Да здравствует Франция» – комедия режиссера Микаэля Юна. Он же сыграл и роль одного из братьев. Роль второго брата выполнил харизматичный Хосе Гарсия, наиболее известный зрителям по комедиям «Без тормозов», «Сутенер» и «Полный привод», о котором мы чуть позже еще поговорим. Несмотря на негативную оценку кинокритиков, фильм был хорошо принят зрителям. Франсуа с детства учился экономить. Он хорошо зарабатывает, но скрупулезно экономит на всем. Принимает душ всего 2 минуты, ест в темноте, а продукты покупает только по скидкам. И все потому, что у нашего героя гипертрофированная форма скупости. Тотальная экономия денег стала основной целью жизни. И не дай бог кому-то попасть с ним в одну очередь в кассу супермаркета. Ведь это еще то испытание. А если говорить о женщинах, то Франсуа видит в них только угрозу лишних финансовых потерь. Но приходит день, когда прирожденный скряга встречает ту, из-за которой его привычный мир рушится. «Жмот» – комедия режиссера Фреда Кавайи. И кого же мы видим в актерской команде? Опять Дэнни Буна. И я имею вам сказать, что он таки сегодня флагман среди комических актеров во французском кинематографе. Также в фильме снялись Ноэми Шмидт, наиболее известная по роли Генриетты Английской в историческом сериале «Версаль», и Патрик Ридремонт, имеющий грешок снимать фильмы как режиссер. Фильм вышел на экраны в 2016 году и стал популярным среди зрителей. Главный герой этой истории – 39-летний ипохондрик. Чудаковатый Роман Фабер никогда не был женат. Его главное хобби, если это можно так назвать, выискивать у себя симптомы различных страшных заболеваний. И каждой такой находкой он тут же делится со своим единственным другом, доктором Димитрием, который уже изрядно устал от этого. Постоянная одержимость Романа уже начала переходить все границы. Чтобы избавить друга от ипохондрии, нужно ему найти другую проблему – женщину. «Любовь от всех болезней» – комедия, снятая режиссером Дэнни Буном. Да-да, опять те же и Додон. Это еще один его фильм, имевший зрительский успех. Пришло время открыть вам страшную тайну. Настоящее имя Дэнни Буна – Даниэль Фаид Амиду. И, понятное дело, главную роль в этом фильме он сыграл сам. Доктора Звенку сыграл актер Кад Мират, обладатель премии «Сезар» за фильм «Не волнуйтесь, у меня все хорошо». Бюджет фильма составил 31,5 миллионов евро, а кассовые сборы принесли немногим меньше 53,5. Заключенный Мальтес спокойно сидит в тюрьме. Он постоянно играет в национальную лотерею и передает заполненные билеты охраннику Реджио на проверку. Мальтес уверен, что однажды он сорвет джекпот. И в один прекрасный день выявляется, что ему улыбнулась удача. Все 6 цифр его лотерейного билета совпали с выигрышными номерами. А это значит, что счастливчик выиграл космические 15 миллионов евро. Но как случилось, что жена надзирателя укатила с билетом в Африку? Мальтес сбегает из тюрьмы, чтобы вернуть то, что по праву принадлежит ему. Вот тут-то все и начинается. «Полный привод» – фильм режиссера Алана Берберяна и Фредерика Форестье. В фильме невероятный актерский состав. Обладатель 2 премий «Сезар» – харизматичный Жерар Ланвен, трижды номинант на премию «Сезар» Бенуа Пульвольт, Хосе Гарсия, прекрасно воплотивший темпераментного курда в этой истории, и еще много-много других прекрасных актеров. И пусть вас не пугает, что фильм вышел в далеком 2002 году. Поверьте, он круто поднимет вам настроение. Ну что, у меня на сегодня все. Теперь ты знаешь, что можно посмотреть, если у тебя плохое настроение или просто есть немного свободного времени. Не забудь оставить свой отзыв о просмотренном. Это поможет определиться другим. Смотрите и другие наши ролики, вы найдете там много интересного. Всем пока-пока, услышимся!